По-английски говоришь? Транс. Блять. Ел, да, только какой-то длиннее. Чё? Сибас. Симпл. Димпл. Курить траву. Ее заносит все. Ребят, всем привет! Вы на шоу Без слов. Сегодня у нас новый выпуск, у нас в гостях новых два участника, очаровательных Стеф и Ксю. Пара, семья, все как полагается. У меня есть мои любимые чудесные наушнички. Ребята по очереди будут одевать их и угадывать слова, которые будут объяснять одна половинка другой. Если они долго не угадывают, я им даю маршмелку, и им становится сложнее объяснять эти слова. Итак, поехали! Раз, два, три. Уверенно, победа. Одевай наушнички. Итак, друзья, мы начинаем. Таймер пошел, трек пошел. Ксю. Диск. Диск. Киса. Диск. Кис. Диск. Дис. Ис. Пис. Диск. Зис. Диск. По-английски говоришь? Это по-русски. Зис. Кис. Ирис. Диск. О. 4 буквы. 4 буквы? Да. Другое. Кольцо. Кольцо. Что? Кольцо. Лото. Кольцо. О. Кольцо. Оно. Покажи с руки, я разрешаю. Кольцо. 5 букв. Кольцо покажи. Одна. Кольцо покажи ему чуть. Кольцо. Это было очень легко. Можно посложнее слово. Я не сильно громко говорю? Сильно, да? Нормально, нормально, нормально. Давай. Игрушка. Игрушка. Утка. Игрушка. Игрушка. Еще раз. Игрушка. У тебя рот не шевелится. Не бойся, Может она ли? не выпадет. Игрушка. Ерунда. И. Ел, да, только какое-то длиннее слово. Еще раз, ну-ка. Игрушка. Игрушка. Отлично, я же музыку выключил. Машина. Машина. Машина.